здравствуйте, уважаемые посетители 11-го франч-кемпа в Харькове. Очень рада вас видеть. Желаем вам плодотворно сегодняшний день провести, узнать для себя много нового, выбрать для себя бизнес душой. Я хочу вам представить специальную гостью, которую мы пригласили и которая согласилась поделиться своим опытом с вами, Александра Ковальчук. И очень много, скажем так, Действие, которым которыми занимается Александра, очень все интересно, но я думаю, она вам расскажет сама. Я только скажу, что проектор, проект «Красота требует». Вы продюсер и ведущая такого интересного проекта. Пожалуйста, слово Александр. Здравствуйте. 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 Рада всех видеть здесь. Несмотря на то, что сегодня суббота и 9 часов утра, я думаю, что настроение у всех замечательное и погода нас тоже поддерживает. Ну а теперь, что касается непосредственно проекта, который я хочу сегодня представить. Как правильно меня только что представили, я являюсь продюсером собственного телевизионного проекта, который называется «Красота требует». Что это значит вкратце? Своя программа на телеканале, Харьковском телеканале «Фаворит», в рамках которой есть и также другие направления – мы начинали, не имея еще собственной программы, когда начинали создавать свой бизнес, мы просто занимались организационными вопросами в плане мероприятий и различных проектов. За два года мы смогли уже сделать собственную программу и также ее развить определенным образом в разных направлениях. О а чем наша программа? Наша программа о красоте, моде, о э, различных конкурсах. То есть да, ну вот все, в принципе, люди, наверное, заинтересованы больше в каких-то видах бизнеса нестандартных этому, но вот мы расскажем непосредственно о том, как происходит у нас организация процесса. Мы занимаемся организацией тематических фотосессий. Что это значит? Вот девушка, замечательный фотограф Натали, она также с нами. Она является ведущим фотографом нашего проекта. И у нас возникают интересные различные творческие идеи, в рамках которых мы проводим тематические фотопроекты. Очень много у нас было фотосессий, и не только в Харькове. Конечно же, начинали с нашего региона, но потом и появился опыт в других городах Украины. А в Луганске было? Луганске было. Луганск один из наших самых активных регионов. Там было где-то около порядка 10 проектов. Дальнейшие наши действия после того, когда мы уже начали работать в разных городах, мы стали организовывать конкурсы красоты. Красивые девушки, все замечательно, но нужно выбрать одну самую лучшую. И мы разработали самые такие наиболее интересные концепции конкурсов, которые проводим сейчас в Харькове как финал, а из наших городов-партнеров, о которых я немножко позже расскажу, люди приезжают к нам для того, чтобы принять участие в этих проектах. То есть полноценная концепция да, вот именно всеукраинского такого проекта, когда задействованы регионы и когда финал проходит у нас в городе, что, конечно, очень приятно, потому что Харьков является первой столицей, и несмотря на то, что город Киев, естественно, столица, но мы все финалы проводим у нас. Это такие конкурсы, как «Топ краса Украина, то -леди Украины», «Автоледи Украины», вот буквально недавно провели. Работаем также мы с детьми и проводим такие проекты для детей. И, что очень интересно, конкурсы талантов, вокалистов. У нас есть уже своя база э, тех людей, которые выступают. И э, первое место вот по конкурсу вокалистов «Голос первой столицы» получает достаточно интересный приз. Опять же, да, это съемка клипа, поскольку в рамках нашего проекта также функционирует продакшн-центр, о котором я тоже немножко позже расскажу. Вот как раз э, третья позиция – это съемка рекламных роликов и клипов поскольку в нашей деятельности мы сталкиваемся с большим количеством рекламодателей, с большим количеством партнеров, мы делаем различные промо-ролики и рекламные ролики для них. То есть не только вот в рамках того, что мы снимаем, что мы делаем, а конкретно нам ставят задачу, хотим там вот такой-то ролик. У нас есть да, там аэродром, пожалуйста, покажите охранное агентство, как вот мы можем защитить людей. И мы снимали очень интересный рекламный ролик в рамках этого, когда была идея такая, что Людей захватили, опять же, на аэродроме террористы, и, значит, охранное агентство, нажимается кнопка, тут же прибегают, значит, эти мальчики, все в масках, в общем, всех положили, все, в общем, мир спасен. Вот такая была идея, казалось бы, совершенно не связанная с модой и красотой. А, ну, а теперь то, что связано с модой и красотой, у нас есть свое модельное агентство. Очень многих вот этот тоже вопрос интересует, чем конкретно занимается модельное агентство. Но мы работаем пока по э, непосредственно харьковским заказам, и их э, сейчас у, больше стало, больше в том плане, что развивается такой вид бизнеса, как интернет-магазины, и очень многие заказывают модели для съемок, для того, чтобы да, фотографировать одежду, для показов, и э, Практически вот каждую неделю мы предоставляем наших моделей, проводим кастинги для рекламных съемок и показов. В рамках также модельного агента у нас существует школа моделей и фотомоделей. Ну и вот седьмая позиция, один из самых интересных таких вот, можно сказать, креативных да, проектов это фотосессии за границей. Мы уже провели несколько международных проектов, о которых я немножко позже, более подробно вам расскажу. Какие же города задействованы, наши города партнеры, где проходят сделки? Ну, конечно же, это Харьков в первую очередь, потому что мы живем в Харькове, центральный офис находится тоже в Харькове, и здесь проводятся все основные финалы, да, вот мероприятий. Город Луганск, о котором мы уже тоже сегодня говорили, является очень активным регионом, город Донецк, город Ивано-Франковск тоже объединяют в себе западноукраинский такой региональный центр, Хмельницкий, Тернополь и замечательный город Запорожье. Вот я продемонстрирую вам сейчас некоторые примеры наших фотосессий. Здесь, может быть, не очень хорошо видно, но в данном слайде я постаралась отразить тематику. Да? То есть до фотосессии на карьере, там где вот песок, мы проводили летом, то есть сезонные проекты, автосалоны, это фотосессия автоледи у нас там проходила, которая позже стала уже конкурсом. И, конечно же, вот девушка в свадебном, в свадебном платье очаровательная, это участница нашего проекта Завидные невесты, о котором тоже вот сейчас я подробнее расскажу. Конкурсы красоты, да, вот завидные невесты 2013, топ-краса Украины, автоледи Украины, модные дети. Это то, что наиболее такое вот всеукраинское. Помимо этого есть еще проекты в городе Харькове. Но это то, что мы хотели бы, ну, на что хотели бы сделать акцент. И завидные невесты являются самым популярным нашим конкурсом, о котором я бы хотела рассказать подробнее потому что он уже перешел в разряд такого не только всеукраинского, но и международного проекта, потому что к нам подключились еще и города России, это Москва и Белгород, и также ведем сейчас переговоры с Санкт-Петербургом. Идея заключается в том, что в данном проекте принимают участие не модели, он позиционирует себя как да, проект, который пропагандирует основные ценности семьи, то есть в данном в конкурсе у нас нет даже показа в купальниках, что очень огорчает <свят> мужчин, радует девушек. То есть в нем могут принять участие абсолютно все практически девушки, которые, ну, естественно, приятной внешности, там, и, опять же, кто имеет возможность посещать репетиции, и в финале они также все здесь, в Харькове, собираются и представляют свои города. Конкурс ⁇ Голос первой столицы ⁇ о котором я уже рассказывала, главный три съемки клипа. Вот буквально недавно мы уже сняли первый клип для победителей, и новый сезон сейчас конкурса будет проходить в регионах. Молодые талантливые вокалисты имеют возможность проявить себя в том плане, что мероприятие проходит в караоке клубах. То есть, по сути, человек, который хорошо поет, не всегда готов выйти на большую сцену, да, может быть, есть вокалист кто-то знает, не всегда сразу вот готов да, на вот этих всех талант-шоу. Это на самом деле очень большой стресс, потому что когда появляется куча камер, люди, даже которые классно, ну, действительно хорошо поют, они могут каким-то образом переволноваться или что-то может произойти. Не Здесь люди изначально, да, есть камера, есть фото, приходят в караоке и, в принципе, чувствуют себя более-менее ну, вот в такой обстановке, привычной им. И у нас были участники, которые из сезона в сезон были в конкурсе. И, конечно, вот очень классно, когда ты видишь, что человек, ну, как правило, это молодые, молодые участники, как он становится лучше, как он действительно начинает петь, стремиться. Главная цель здесь наша, это вот именно раскрыть, найти тех, кто действительно хочет дальше продвигать себя, потому что мы делаем очень много видеоматериалов и фотоматериалов, которые потом вокалисты могут использовать уже в своей дальнейшей деятельности и в своем портфолио видеоролики, видеоклипы и продакшн-центр, о котором я уже тоже немножко рассказывала. Огромное количество у нас было партнеров, то есть вот начиная от охранного агентства «Бастион Сервис» до ну, каких-то наших традиционных да, там, магазинов одежды, то, что нам достаточно близко. Но, тем не менее, вот и фильмы о мебели мы производили, несмотря на то, что мало как бы, имеет да, это отношение к красоте и моде. И, также делали ролики для комплекс проект. Это оборудование для ресторанов. То есть достаточно такая специфическая тематика, там где э, все, все вот очень сильно подвержено такому техническому вопросу, чтобы показать именно вот, оборудование. Но тем не менее вот, у нас получилось. Вот, так, дальше у нас видео. Сейчас. Это модельное агентство. Чем занимается модельное агентство? Да, организация показов, проведение промо-акций после на выставке, э, тоже вот очень актуально, потому что в нашей школе моделей э, проходят занятия не только да, по дефиле хореографии и каким-то вот таким вот стилистика, визаж и так далее э, дисциплинам. Мы очень много внимания уделяем ораторскому искусству и поскольку как бы имеем свой телевизионный проект, э, девочки э, обязательно проходят практику, то есть они берут интервью, они учатся, очень многие сильно переживают, потому что особенно когда перед аудиторией нужно выступать, но это дает также хорошие результаты, и те люди даже, которые изначально просто не могли сказать три слова в интервью, потом уже, когда они сами начинают задавать вопросы интервью, они говорят уже намного лучше. Поэтому, конечно, на таких мероприятиях, где нужно прорекламировать товар, где нужно, допустим, встретить гостей или что-либо рассказать, это дает им очень большой плюс. Мы работали совместно с Евро 2012 наших те, кто владеет английским языком, также встречали иностранных гостей и на фан-зонах работали. Поэтому, конечно, это все для них было очень интересно. Ну и вот наконец мы подошли да, к международным фотопроектам нашим. Мы провели два проекта за границей. Это Болгария, первый слайд, и это Объединенные Арабские Эмираты. Вот фотография после да, знаменитого отеля паруса, э, на самом деле достаточно сложные проекты были, потому что нужно объединить людей, которые хотят поехать и отдохнуть, и также хотят э, провести время да, вот в рамках телевизионного шоу. То есть, э, конечно, это все вот на самом деле было очень непросто, но тем не менее всем понравилось, и мы получили замечательные фото. Ну, здесь пока только два фото, но кому будет интересно, можно будет ознакомиться со всеми э, в ваших социальных сетях. Ну и, наконец, наши партнеры, с которыми мы постоянно работаем. Это сеть парфюмерных магазинов прокат юридическая компания Дель Кредере, это интернет-проект аренда люкс-автомобилей Лимавип, также это Метрополь Парк, Панорама Лаунж, где мы постоянно проводим мероприятия, школа современного танца и студия стилистов Юнова, Харьков Премьер Палас, магазин Арт Милана, салон красоты Эстетка, наши медиа, партнеры 057, журнал Автоледи, каталог свадебных услуг «Свадьба в Харькове», также это партнеры по бьюти и стиле учебный центр «Селебрити» и магазин «Айкэр». Работая в этой сфере, очень много, конечно же, уделяем внимание пиару. И мы работаем с журналами, которые впоследствии проведения мероприятий делают публикации, чтобы как можно больше аудитории узнала о наших мероприятиях. Ну вот такая небольшая презентация непосредственно нашего медиапроекта. Спасибо большое за внимание. Если есть вопросы, буду рада ответить. В чем больше всего трудности в вашем деле? Вы знаете, больше всего трудности в нашем деле это работа с большим количеством людей. Во время проведения мероприятия нужно э, управлять ну, вот 200 человек, допустим, есть. Да, они все занимаются разным делом. Кто-то создает образ, прическу, макияж, кто-то фотографирует, кто-то менеджер, а кто-то участвует. И вот эти все люди, конечно же, нужно правильно распределить работу. Если хоть малейший сбой во времени, мы пишем четкие планы, во сколько что должно быть, во сколько что должно произойти. Малейший сбой на 10 минут, и просто может быть такое, что эта вся толпа бежит к тебе, звонит к тебе. То есть ну, нужно очень четко организовывать работу. Когда работа организована, все отлично. Но нужно быть постоянно очень внимательным. И, конечно, это конфликтные ситуации, потому что сами понимаете, когда 200 человек собираются вместе, невозможно угодить всем. Кто-то что-то не понравилось и начинается, ну, мы справляемся, ну, с опыт, потому что это с уже <с> У меня вопрос. Скажите, какие вы еще снимали рекламные ролики? Снимали ли вы хотя бы короткометражные фильмы или планируете ли вы их снимать? Ну, смотрите, в плане рекламных роликов у нас есть портфолио, это порядка, наверное, 30 работ. Это магазины одежды, это компании различные, очень много, и рестораны у нас, и да. отели в плане короткометражных фильмов это немножко другое. Вы имеете в виду творческий аспект, да, то есть какой-то фильм или социального характера? Ну или... да, да, да. Нет, такого опыта у нас еще. Хотя нет, был один опыт. Мы делали короткометражный фильм социальный проект. Я тогда участвовала в конкурсе в качестве телеведущей и я вот угу. снимала как свою дипломную работу фильм о детях, которые ну, без родителей. То есть мы снимали такой вот фильм, что дети на улице, у нас была одна девочка маленькая, главная героиня, мы нашли какую-то такую стройку совершенно вот ужасную, чтобы показать действительно насколько это страшно, насколько это ужасно, когда у детей нет родителей. Но в нашем фильме был хэппи-энд, потому что потом, как бы, в результате девушка обрела семью, и все было хорошо. Вы не планируете выходить на более такое на снятие фильмов? Ну, возможно, в будущем и планируем, но на самом деле это э, огромная ответственность и к этому нужно готовиться наверное не этим годом. Конечно, это Спасибо. очень интересно. Александра, скажи, были у вас такие детей, вы не могли? Да, да э, безусловно, были такие заказы, от которых мы отказывались, потому что э, ну, мы видели, что либо это там что-то совершенно нам неинтересное, либо, опять же, человеческий фактор. Люди хотят очень много и очень за маленькие деньги. Тоже вот для бизнеса достаточно такая. Для любого бизнеса. Да, да, да мы хотим все, но за одну гривну. Вот это вот очень как бы, такое распространенное. Наш. Или все доплатить. Вам надо, чтобы воспользовались вашим услугам. вы вашей работы? Насколько вы

очень много идет общения на личном контакте мы подписали договор на мне этот договор я вот хочу чтобы было все красиво то есть когда уже вот возникает такой определенный конфликт творческих интересов заказчик видит это так ему ты делаешь так он говорит а нет я думал что это совсем будет вот по другому то здесь нужно быть больше дипломатом здесь нужно вот действительно пытаться и психологам в том числе увидеть то, что хочет человек, и чтобы максимально наилучший результат показать. Да. Как можно на ваш конкурс вокалиста попасть и где они проводятся? На конкурс вокалиста можно зарегистрироваться. Вся информация доступна у нас на официальных наших страницах, веб-страницах. Как только появляется анонс, плюс еще наши кастинг-менеджеры проводят работу по вокальным вузам, то есть да, где есть там специализация в Академии культуры из Котляревского, тоже у нас был мальчик совершенно потрясающий, который в оперном театре поет, там солист, и Вот он пришел в первое, там, да, первое место. Вы регистрируетесь, заполняете анкету и, собственно, ну, очень а Название слайда просто... можно будет получить? Потом? Да, конечно, да, я вам дам визитку можно название сайта и готовиться. То есть у нас достаточно вот, ну, в таком формате они проходят. То есть не нужно готовить это только на финал, когда уже готовят целый номер, там, шоу и так далее. А на региональных этапах мы просто хотим вот именно видеть сильных вокалистов. Изначально, когда мы начинали этот конкурс, очень многие, ну вот у нас, да, в Харькове, наверное, знают конкурс «Розовый микрофон». И спрашивали, это не это, нет, что? У нас наоборот, у нас акцент на голос. То есть участвуют не только девушки. И, пожалуйста, всех вокалистов рады видеть. Спасибо. А в Ивано-Франковске у нас есть руководитель региона западноукраинского, может быть, вы знаете, Анна Угорчак. Она ведущая и организатор. Журнал «Версаль» у вас есть, и вот это наши партнеры. Оксане привет, передай. Хорошо, спасибо большое, Александре. Я...